Это новости Северного города, и я Ален Бурнашев. Здравствуйте. Смотрите в этом выпуске. Норильчане чихали на угрозу. Почему наши путешественники не хотят возвращаться из страны, где бушует смертельный коронавирус? В ожидании полномочий власти Норильска рассказали, как работают в городе поправки в закон об ответственном обращении с животными. Будущее уже наступило. Северный город представляет новый телепроект «Промышленная эволюция». И начнем выпуск с вынужденной посадки в аэропорту Норильск самолета авиакомпании S7 в понедельник рано утром. Авиалайнер рейса 3005 следовал из Москвы в Якутск. Во время полета одной пассажирке стало плохо, и экипаж решил совершить посадку в нашей воздушной гавани. Самолет приземлился в 5:35 по местному времени. Как сообщили Северному городу на станции скорой помощи Центрального района, на борту самолета стало плохо молодой женщине. По словам очевидцев, она потеряла сознание. Но когда бригада скорой приехала в аэропорт, пассажирка уже пришла в себя и была в удовлетворительном состоянии. Угрозы ее жизни отсутствовали. По словам медиков, во время опроса женщина отрицала выезд за границу, а также возможные контакты с больными людьми. Тем не менее, пассажирку рейса Москва-Якутск отвезли в межрайонную больницу Ваганер для дополнительной диагностики. А самолет рейса 3005 продолжил путь, вылетев из Норильска в столицу Якутии в 7 часов 25 минут. Тем временем коронавирус шагает по планете. Несмотря на жесткие меры по предотвращению распространения нового заболевания, всего за несколько дней вирус покинул границы Китая. Для оперативного отслеживания распространения болезни создана специальная карта. Туда вносят все данные о движении коронавируса. На данный момент официально выявлено почти 3000 инфицированных в 15 странах мира. Зарегистрировано 80 смертей. Большинство из них в самом Китае. Есть, впрочем, и утешительная статистика. 54 человека пережили встречу с вирусом и полностью выздоровели. На данный момент международное сообщение с Китаем российский центр контроля заболеваний держит на особом контроле. Перед вылетом и сразу после прилета в страну назначение у всех пассажиров измеряет температуру. Такую же процедуру проводят и в Красноярском аэропорту. В настоящее время в аэропорту Красноярск специалистами санитарно-карантинного пункта проводится тщательный двойной контроль пассажиров и членов экипажа. Осуществляется термометрия с помощью переносного бесконтактного тепловизора на борту воздушного судна, а также в зоне прибытия с помощью стационарных тепловизоров. На данный момент ни в Красноярске, ни в целом по России случаев заболевания коронавирусом не выявлено. Тем не менее, все туристические поездки в Поднебесную отменены до 16 февраля. На это время полеты в Китай из России будут под запретом для всех авиакомпаний, в том числе и для Нордстара. Туристам, уже отдыхающим в Китае, предлагают вернуться домой заранее с компенсацией неотгуленных дней. Впрочем, большинство норильчан, оказавшихся во всекитайской здравнице на острове Хайнань, от этой услуги отказались. По их словам, на курорте обстановка спокойная и военных в биозащите не наблюдается. Безусловно, у нас есть некие, контакты, все равно с туристами идем, общаемся и мессенджерами доступно. По крайней мере, отправляют ролики, что сама ситуация, в принципе, на курортной зоне острова вполне спокойная. Туристы отдыхают, нет особых волнений, маски крайне редко на ком увидишь. Вот он, Хайнань. Все достаточно спокойно. В масках ходит немного. Мы тоже без масок. Светит солнышко. Все здорово. Довольно спокойный в столице Китая, утверждают журналисты, бывший телеведущий Северного города, а ныне ведущий и выпускающий редактор новостей телеканала CCTV «Русский» в Пекине Алексей Кан. То, что происходит в русскоязычных СМИ или в западных СМИ, я бы назвал словом медиа-истерия. Сейчас в Китае период новогодних каникул, 25 января страна встретила так называемый праздник весны, китайский Новый год. Из больших городов люди на этот период уезжают, то есть здесь полгорода отсутствует, и визуально это заметно. То есть улицы пустые, магазины, банки и так далее, все закрыто. И некоторые российские СМИ, кстати говоря, используют это в качестве иллюстрации того, что, посмотрите, как вымирают китайские города. На самом же деле ситуация в крупных городах Поднебесной довольно спокойная. Усиление вирусной безопасности проявляется в том, что отменены массовые мероприятия. В местах скопления людей дежурят специалисты с переносными тепловизорами. А китайские новогодние каникулы, которые должны были закончиться 30 января, продлены на данный момент до 3 февраля. Частично
частично прекращено междугороднее сообщение общественного транспорта. В Российском центре контроля заболеваний отмечают, что защититься от вируса довольно просто. Тем, кто сейчас находится в Китае, советуют не посещать очаги заражения, зоопарки, чаще мыть руки, в местах массового скопления людей носить повязку, пить только бутилированную воду и есть термически обработанную пищу. И главное, нельзя заразиться коронавирусом через посылку, отправленную из Китая. Вирус крайне нестойкий и через предметы не передается. Егор Тулновский, новости Северного города. Далее о дорожных происшествиях. Их за выходные было 11, в 3 пострадали люди. В воскресенье на Ленинском Мазда столкнулась с автогрейдером. В этом ДТП никто не пострадал. Водитель легковушки был пристегнут. Ремни уберегли от серьезных травм и 2 пассажиров на Лыкельской трассе. Там Hyundai въехал в КАМАЗ, остановившийся из-за неисправности. Водитель легкового авто не заметил у большегруза включенную аварийную сигнализацию. Сыграли важную роль ремни безопасности и в ДТП в районе улицы Мира. Там водитель Honda наехал на разделительный газон. 45-летний пассажир благодаря ремню безопасности не попал в больницу. Лечится дома. Также идет розыск водителя, сбившего во дворе на Надеждинской в Каиркане 8-летнюю школьницу и покинувшего место ДТП. Девочке назначено лечение. Очевидцев просят звонить по телефонам, которые вы видите на экране. Переходим к законодательным темам, а именно к изменениям в 498-й федеральный закон об ответственном обращении с животными. Ключевые нововведения касаются бездомных бродяжек. Ужесточены правила отлова, вступила в силу статья о работе приютов для животных. Готов ли Норильск исполнять новые требования, узнала Александра Молодцова. Дэн, Филя, Витас, Эльба, Бель. Героев у этого сюжета десятки, а может быть даже сотни. Некоторые сейчас получили временный приют в бытовике. Большинство же вынуждено скитаться по улицам. Люди называют север жестоким краем. Каким же он оказывается для них, животных, которые стали вдруг ненужные любящим хозяевам? Закон об ответственном обращении с животными должен облегчить их жизнь. По крайней мере, дать хоть временную крышу над головой. По новым правилам, после отлова животных обязаны помещать в приюты. Правда, есть одно большое «но». В Норильске приюта больше нет. Тот, что организовал благотворительный фонд «Даря надежду», сгорел в конце прошлого года. Возрождать его руководитель фонда не планирует. Восстанавливать это здание мы точно не будем. Вот. Я хочу, если успею, написать заявление, чтобы отключили отопление, чтобы мы не платили за отопительное, так скажем, этого пустого здания. Вот. А так не знаю пока. Нам же там еще много дел надо сделать. Муниципалитет восстанавливать сгоревший приют тоже не собирается, нерентабельно. И вопрос, как тогда исполнять требования федерального закона, остается открытым. Но решать его предстоит именно городским властям. Нам должны быть переданы полномочия по созданию приютов, либо заключению контрактов. Учитывая, что муниципального приюта его нету, его надо строить, да, и это большие деньги, которые надо закладывать в бюджете. На данный момент, значит, рассматривается вариант – это заключение контракта с кем-то из участников. Муниципалитет может оказать помощь в рамках действующего законодательства. В поиск помещения мы готовы, то есть сейчас занимаемся этим вопросом. И если не найдутся такие организации, что вы будете делать? Рассматривать вопрос создания муниципального приюта, строить, может быть, построить, передать его. То есть вариантов очень много. Вариантов много, но только после передачи полномочий из края. А когда это случится, непонятно. Первые 3 месяца 2020 года отлавливать бездомных животных будут по временному контракту. Именно будут. Временные контракты по центральному району и Каиркану сейчас на согласовании, а вот в Талнахе подрядчика выбрали совсем недавно. Это «Белка» и «Стрелка». Здесь, к слову, давно работают по схеме отлов, стерилизация, вакцинация, возврат в среду обитания. Теперь эта схема и ряд других требований прописаны законодательно. Исполнителю по отлову всегда в его интересах заснять место, где он взял это животное, то, что теперь это прописано в 498 законе, то есть процесс видеосъемки. -1 только в условиях Норильска, например, -40 снимать это животное в месте отлова достаточно проблематично из-за работы техники. Именно видеосъемки, да? Это в интересах самой службы отлова. Теперь также запрещено размещение животных в пунктах временной передержки. У нас это бытовик и СМЭП. Есть и еще одно нововведение. В 3-дневный срок информацию об отловленном животном должны размещать на сайте организации или в соцсетях. Вдруг у него есть хозяин или найдутся желающие забрать бродяжку. Как именно будет работать новый закон в Норильске, станет понятно после того, как разыграют контракт на приют. А когда это случится, вопрос открытый. Александра Молодцова, Артем Смирнов и Андрей Казак. Новости Северного города.
О новшествах закона об ответственном обращении с животными мы поговорили и с представителями краевых властей, благословения которых ждут сейчас наши чиновники. Депутат Заксобрания от Норильска Павел Семизоров пришел в студию новостей Северного города и ответил на наши вопросы. Чем и как готов помогать край нашему северному городу со старым новым законом, узнаете в следующих выпусках новостей. И в продолжении тема, в которой каждый из вас может стать не просто зрителем, но и, возможно, найти себе верного друга. Герои нашей рубрики – собаки-погорельцы из приюта «Даря надежду» и постояльцы бытовика. Всем им в пункте временной передержки уже тесно. Каждый пристроенный в добрые руки пес сделает легче заботу о тех, кому пока нужен постоянный присмотр специалистов. На данный момент в профиле новостей Северного города, ВКонтакте, Фейсбуке и Инстаграме 6 историй подопечных бытовика, которые ищут любящих хозяев. Сегодня у нас еще 3 четвероногих героя. Мы узнали истории этих животных и попробовали рассказать их так, как, возможно, рассказали бы они сами. Привет! Я Пончик, и я настоящий мужчина. Ничего не боюсь, даже пылесоса. Всегда охранял моих собратьев в приюте. Только вот от пожара, правда, защитить их не смог. Повезло, что сам выбрался. Если вы хотите взять меня в семью, я стану вам настоящим другом и защитником. Никакая кошка и близко не подойдет. Здравствуйте, я Клео. О том, что произошел тот страшный пожар, я узнала от моих собратьев. Уж очень сильно от них пахло гарью. Даже представить не могу, какой ужас они пережили. Про себя могу сказать, я очень чуткая и доверчивая. Люди несколько раз брали меня в семью, и я каждый раз верила. А потом аллергия, переезд, отпуск, другие странные непонятные слова. И я снова одна. Ищу человека, который меня просто полюбит и никогда не отдаст. Меня зовут Эльба. Вообще-то мне не очень везло в жизни. Я не знаю, что такое семья. Моей первой крышей над головой был приют «Даря надежду», а теперь и его не стало. Я до сих пор удивляюсь, как мне удалось выжить. Правда, уже почти ничего не помню. Огонь не оставил на мне отметин. Только надышалась едким дымом, и теперь приходится терпеть эти уколы. Я мечтаю о семье, которая станет для меня целым миром. Некоторым из собак, которых вы видели, нужна не только любовь и нежность, но и медицинская помощь. Ее можно будет оказывать дома. Как проводить обработку, волонтеры тоже расскажут и покажут. Животных отдадут в новые семьи вылеченными от гельминтов, стерилизованными и с чипами. В следующих выпусках мы расскажем вам истории еще 4 собак. И если вы хотели, но не решали завести собаку, возможно, именно сейчас самое время. Это еще не все, о чем мы хотели вам рассказать. Смотрите далее в нашем выпуске. Будущее уже наступило. Северный город представляет новый телепроект «Промышленная эволюция». Это новости Северного города. Экзоскелеты, дроны-наблюдатели, машины, управляемые компьютерами и многоуровневые передовые системы. Обо всем этом норильчане смогут узнать из нашего нового проекта «Промышленная эволюция». Мы подробно расскажем обо всех новинках, внедряемых в компании, от самых простых и практичных до невероятных, словно из фантастических фильмов. В первой серии, которая выйдет в эфир 31 января, мы покажем, как можно узнать, где именно под землей находится рабочая и горная техника, даже на километровой глубине, и благодаря чему в шахте работает Wi-Fi и телефонная связь. Именно от качества разработки недр во многом зависит и весь дальнейший технологический процесс. А значит, всем, что происходит под землей, нужно оперативное управление. Именно сюда установлен специальный чип, благодаря которому меня и будут отслеживать на горизонте. Любого человека выбираем, смотрим, где он по наряду, и можем дождаться, пока он окажется в точке Wi-Fi, и связаться с ним. Посредством использования соединений Wi-Fi мы можем позвонить на любой поверхностный телефон, подземный телефон.
А чем еще уникален русский север? Мы уже рассказывали о том, что Кольский полуостров посетили победители второго тура международного конкурса Fusion Now, проекта, организованного Норникелем. А в следующем сюжете рассказ о том, как и зачем художники, путешественники и известные личности из разных уголков мира общались с детьми в поселке Никель. Никель – маленький населенный пункт на самой границе Мурманской области, расположенный почти вплотную к границе с Норвегией. Большинство участников проекта Fusion Now прилетели из стран с совершенно другим климатом. И снежные метели, местная архитектура для них в новинку. Мне понравились здания в Никеле. Очень много интересных фасадов, их элементов. На домах много муралов, огромных красивых граффити. Это меня впечатлило. Леа Бруньоли, медиа-архитектор, родилась в Италии и сейчас живет в Берлине. Она специализируется на создании интерактивных визуальных пространств, видеопроекций на фасады зданий. Именно этому она учила резидентов второй школы во время мастер-класса. Мы обсудили, как можно использовать свет для преображения городских пейзажей. У каждого здесь был свой взгляд, свой творческий подход. Думаю, самое главное, что получилось в этой поездке, это взаимодействие с местным сообществом. А вот так, с помощью игры на этнических барабанах и эмоциональных конголезских танцев с местными детьми взаимодействует житель Австралии Монго Мукасса, музыкант, певец и композитор, родом из Республики Конго. Местные дети очень крутые, им все интересно, и танцы, и барабаны бонго, которые я привез. Наверное, для них мой мастер-класс был чем-то экстравагантным, потому что они танцевали африканские танцы в первый раз. Этнические барабаны и африканские мотивы – еще один урок от австралийца. Никельские дети быстро схватили ритм и пели в один голос. Мы адаптировали песню, придумали короткие фразы на английском. Beautiful Russia, Beautiful Africa, Beautiful Australia. Подобрали барабанные партии, я сыграл на гитаре. И у нас получилась совершенно новая песня. Возможность объединить в одном месте творческих людей совершенно разных культур появилась благодаря проекту компании Норникель Fusion Now. В первом этапе 8 тревел-блогеров с самых разных уголков мира покоряли Таймыр. Второй частью стало путешествие на Кольский полуостров. Мы видим основной миссией показать нашу территорию совершенно под другим углом, не как отдаленный северный регион с бесконечной полярной ночью, когда не встает солнце, а показать его необычным, очень вдохновляющим и, возможно, совершенно не таким, как видят его другие люди, которые никогда не были здесь. Своим вдохновением японский художник Юкио Кондо поделился с местными жителями. Он носитель уникальной техники рисунка с более чем 1000-летней историей – нихонго. Кондо-сан рассказал участникам мастер-класса о философии японской живописи, об истоках техники, в которой он работает, и о том, как связаны искусство, смысл жизни и японское долголетие. Он научил нас работать с натуральными материалами, то есть с минералами, с камнями, научил нас чувствовать именно холст, чувствовать природу и оставлять все-таки незавершенность какую-то. Каждый из участников мастер-класса написал свою небольшую картину в технике нихонго и присоединился к созданию одной большой с изображением неба в полярную ночь. Обычно на мои мастер-классы в России приходят либо дети, либо взрослые, а сейчас пришли и те, и другие. И все внимательно в течение 2 часов слушали рассказ о живописи нихонго. Даже дети, которым обычно сложно усидеть на месте, не бросали работу и доделали все до конца.
Творческий союз полярного исследователя Оли Хаменькина и художницы Гали Моррелл, живущих между Гренландией и Сибирью. Они провели встречу с юными жителями никеля в редком жанре визуального перформанса. Тут был и моментальный театр, и интервью, и фотосессия, и песенное видео. Галя и Оля рассказали и показали, как они живут в Гренландии, научили детей никеля балансировать на дрейфующих льдинах, имитировать повадки белого медведя. Для нас самым главным событием была встреча с детьми, с местными, потому что они необыкновенные. Здесь дети как губки, они хотят все, они становятся твоими соавторами. Вот именно поэтому все, что мы привезли сюда, все проекты, мы будем делать вместе с местными детьми. Галя Моррелл и Оля Хаменькин хотят вернуться в никель, чтобы закончить начатую во время мастер-класса работу над проектом «Арктика без границ», в которой они планируют привлечь местных ребят. Встреча закончилась созданием коллективной видеооткрытки. Владимир Школьников, Наталья Книжникова, ТВ-21. После недели сначала морозов, а потом метели в Норильске наконец очистилось небо, и в понедельник из-за гор показалось солнце. И с каждым днем, если вновь не заметет, оно будет подниматься все выше и выше над Норильском. А в Дудинке солнечные лучи встретили в этом году особенно. В столице Таймыра массово отметили праздник Хейра. Кадрами события в соцсетях делились норильчане. В этот раз 5 этносов нашего полуострова начали встречать солнце раньше обычного. И не в поселках, а в Дудинке. На набережной Енисея провели этнический обряд, выстроились в солнце, исполнили танец Хейра и зажгли костер. А впереди встреча Хейра в таймырских поселках. Следите за новостями северного города и все увидите первыми. Ну а пока полюбуемся видео от норильчан. И немного о том, что еще можно посмотреть на нашей кнопке, кроме новостей. Прямая линия – это не только удел политиков и чиновников. Теперь у вас есть своя прямая линия с людьми, известными всей России. Интервью, в котором звезд через интернет спрашивают сами зрители. О том, что интересует их, а не записных интервьюеров. В этот вторник не пропустите разговор с любимым персонажем из нашего детства. Николай Дроздов, легендарный автор и ведущий программы «В мире животных». На нашей кнопке во вторник в 19:30, сразу после новостей и сопромата. Увидимся. Прямая линия. Прямая. Попробуем-ка. Вы сейчас увидите такое, чего вообще 100 лет не видели. Можно неожиданно сидеть, а потом вынуть змею там где-нибудь у Урганта. Я однозначно утверждаю, что ей трындец. Не нравится мне этот Дроздов. Не нравится, ну не ешь. Крокодил уже ползет. Я смотрю, палка такая здоровая. Как по морде этой палкой вдвину. Елена Васильевна Малышева, моя спасительница. Кто такая старая? Надо все время что-то делать. Самый романтический поступок, который я совершаю, выношу мусор. А вот это что? Это здорово. Прямая линия. Николай Дроздов. Все на этом. Мы продолжаем следить за развитием событий, а этот выпуск и другие новости смотрите на YouTube-канале Северного города и на наших страницах в соцсетях. До встречи.